Как дела? Ну, нормально, как говорит. Вот это, радует, это хорошо. А вы из какого города? Центральная часть Украины. Место Вины, ты знаете, это такое место. Знаю, знаю. Откуда? но ну, я там не была, не знаю. Откуда знаю? Угу. Наверное, на в школе учили. Это какая часть Украины, по-вашему? Да, мне вообще все равно. Знаю, что Винница это Украина. Понятно. Я просто знаю, что Киев, Днепропетровск, Харьков, Бер... О, этот, Бердянск – это Россия. Уже э, потом Ужгород, Виноградов, Рахов – это все Украина. Какая а как раз, это так получилось, часть, это что Украина. Бердянск – это Запорожская область, стал почему-то частью России, а Запорожье – областной центр в составе Украины? Как это так получилось? Ну, это временно такое. Как это временно? Временно? А, тут я с вами согласна. бердянск в оккупации временно. Ну, мы посмотрим. Это же время распределить. Ну, посмотрим, я смотреть. не буду сейчас с вами спорить. Время покажет. Агрессор никогда У не, он... не выиграет. Ему никто не даст, во-первых. Ну да, вот мы и не даем агрессору выигрывать. А кто агрессор? Вы. Вы, агрессоры, вы вторглись в Украину в 2014 году, отжали Крым, отжали Донбасс, потом пришли... А, могу, а где могу это посмотреть? Так, так, не, не надо накидывать. Что можете посмотреть? Давайте на одну. Что можете посмотреть? Где могу посмотреть, что в 2014 году была российская... Кто признал Крым российский? Еще раз. Кто признал Крым российский, я вас спрашиваю. А нам не надо признания. Ну а почему не признали на международном? Вы в сообществе ООН занимаете почетное место. Я спросила, что? где в 2014 году. Резолюция, резолюция, резолюция Генеральной Ассамблеи ООН, 27 марта 2014 год. Угу. Открывайте и читайте. Ага. Осуждение России. Вас осудили. Нет, я вопрос, что еще? Что где еще задала? Где могу делать? посмотреть, что с 2014 -го года была армия России на территории? Где вы можете Украины? посмотреть? Так ваш Путин дал интервью и сказал, что мы стояли за спинами наши. Наша армия стояла за спинами Крымчан, местных этих самых. Ваш Путин сам признался, что лично организовал эту операцию по возвращению Крыма. Вы о чем? Я говорю: где я могу это послушать? Путина, послушайте. Э, вы из вы из Фильм, Крым, Крым, домой. Слушайте Путина. Это во-первых. Во-вторых, Ваших я военных. Это... Ну так послушайте, он сам уже признался. Вы о чем вообще? В чем он признался? Я Хорошо. вообще задала. Зачем Таким образом вы Крыму? Крыму, Крым оказался в вашей Конституции? Почему там Россия... Спросила, Почему вы вписали кровь. Крым в Конституцию Украины? Ой, в России. Почему вы вписали Крым в Конституцию России? Я вас спрашиваю, 14-го года. Потому что мы там заходили. Там люди проголосовали. Да. Люди да. не... Какие люди? Сепаратисты? Стоп, стоп! Кто имел право а, голосовать? Вы знаете закон, что такое референдум? Референдум а кто это процедура. Имел Конечно, референдум это процедура. Имел, кто, кто назначает референдум кто? в вашей стране и в нашей? По закону? Кто имел Украину? право на всю Украину решать? Хотим, чтобы на Майдане что-то нет. На, на референд, референдум референдум должен быть все украинские. Народ имеет не имеет права отделять территории. Это сепаратизм, нарушается закон Украины. Всего 10 уголовный уголовный Сахаров… кодекс, статья 110, accomplice. статья 110. Нет, мы не будем сейчас в А я вам объясняю, уголовная ответственность. Уголовная ответственность нет, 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 нет. по Конституции Украины Тараша, референдум смотрите, должен провести Рефер... Ну подождите, да, я вам объясню что тут рассказываете? Вы говорите, что будет, народ имел право вы хотите, я, я вам прочитаю. Да я вопрос. Я не хочу, хочу. ваших кредитных Я вам отвечаю Крым, на ваши Крым, вопросы. это автономная область. Какая это автономная, автономная область, область. В составе Украины, алло, Крыму, в Конституции Крыма написано, Крым является неотъемлемой частью Украины. Вам что, непонятно, что ли? Вы Конституцию Крыма почитаете. Крым не имел права соединяться. У вас тоже есть автономные республики. Они имеют право отсоединяться. У вас в составе Российской Федерации есть автономные республики. Хоть одна из них имеет право отсоединяться. Вы мне скажите? Вы имеете право в России отсоединиться самовольно. Имеете право? Нет, не имеете. У вас там же закон есть о референдуме. Понимаете, где написано, что референдум назначает президент. Понимаете, референдум назначает президент, а кто имел право провести референдум в Крыму? Никто. Это было незаконно, и весь мир цивилизованный подтвердил. Откройте э, резолюция ООН, Генеральной Ассамблеи ООН, 27 марта, 68, по-моему, 262 резолюция. Откройте и прочитайте. Там написано. Осуждение России называют оккупацией Крыма. Весь мир признал оккупации. Куда ж ты? Куда ж ты? Законодательство Российской Федерации о референдуме. Статья третья закона о референдуме. Законодательство Российской Федерации о Конферендуме составляют Конституция Российской Федерации. Общепризнанные принципы и нормы. Конституция Российской Федерации. Понимаете? порядок и сроки назначения референдума устанавливаются настоящим федеральным конституционным законом. Не автономным республикам конституции. Каждая российская республика автономная в составе России тоже имеет свою конституцию. Референдум назначает президент Российской Федерации не позднее, чем через 10 дней со дня поступления документов, на основании которых назначается референдум. Даже по закону России, если бы они проводили, то нет у них такого закона. Их закон гласит совершенно другое. Они не имели права, крымчане не имели права этого делать. И точно так же в Украине. Референдум назначает президент. И точно так же президент Украины направляет эти документы, да, например, там подписи какие-то собраны или что-то в этом роде, какие-то э, претензии, направляет в Конституционный суд Украины с запросом о соответствии Конституции Украины и точно так же, как и в России, не имели права проводить там референдум. Сколько раз одно и то же объяснять? Боже мой. Они послушали, значит, этих своих блогеров и решили тоже там народ там народ не имеет права народ понимаете статья есть за, за сепаратизм и в Украине и в России нельзя не име, народ это не народ отделять территории нету права такого у народов ни в России ни в Украине нет такого права Это противозаконно. І кожен чоловік, который призывает к отделению территорій, несет за это уголовную ответственность. Так, 10-й пункт. Выше названий, значит, 138 статті Конституції України стосується питань місцевого рівня. Та вони буває згадують 138 статтю, Що вони на основанні української 138 статті Конституції провели референдум? Так, ось. 138 стаття Конституції України стосується питань тільки місцевого рівня. Проте, якщо ми звернемося до статті 73 Конституції України, в ній зазначено, що питання про зміну території України вирішуються виключно на всеукраїнському референдумі. Тож згідно Конституції України, проведений у 2014 референдум, не був законним на місцевому референдумі в Криву могли вирішитись питання. Про визнання тільки статусу місцевості як курортів, про забезпечення функціонування і розвитку державних та національних мов і культур, про участь у розробленні та реалізації державних програм повернення депортованих народів і так далі, і тому подібне. Але ніяк не питання територіальної приналежності та суперечень Конституції держави. От і все. Стаття 73 Конституції України. Питання про зміну території України вирішуються виключно на всеукраїнському референдумі. Так.